обязательно вернусь, воскресну инеем осенним, могучим паводком весенним и летним солнцем улыбнусь. Я обязательно дождусь, хоть жизнь короткая такая, твою улыбку вспоминая, я обязательно дождусь. Милая моя, единственная, у меня все просто замечательно. Не служба, а санаторий «Солнышко». Правда, правда. Кормят, как на гражданке. Никакой строевой подготовки. Ходим в караул через сутки. Дышим свежим воздухом. Красота! Вот только соскучился по тебе. Сильно-сильно. И считаю дни до нашей встречи. Вторую клали под голову, третью укрывались. Утром нас атаковали духи. Снайперы сняли Кольку Серикова и Вовку Очкура. Разбили рацию. Мы стали уходить к реке. Бежали, стреляли, точнее, пятились. Раненых и убитых тащили по воде на себе. Река замутилась от крови. Несколько минут назад. Колька и Вова смеялись, грустили, переживали, жили. А теперь их искалеченные тела лежат на камнях. Служу я, как и прежде, недалеко от Душанбе, тихо здесь и спокойно, а какие в Таджикистане дым. Вчера из увольнения Витька Прохоров, земляк мой, принес дыму килограмм на 10. Вот такая у меня служба. Скоро, очень скоро вернусь домой и привезу тебе настоящую новобатскую дыню. Тогда я уже около года был в Афгане. Файзабад, Газни, Кандагар, Кули-Хумри. Был контужен. О том, где служил, я рассказал тебе только после войны. Ты долго плакала и целовала мои руки. Мне было очень неловко, что ты целуешь мои ладони. А ты прижимала их к своему лицу и что-то шептала. Я прижимала твои руки и шептала твои. Нет, моим любимым рукам, потому что знала. Потому что ты мне врал. Врал и про Дэнни, и про Душанбе. Врал. Но ты же не мог иначе. А любимое сердце не обманешь. Я не могла знать, где ты, но я верила. Я верила, что ты вернешься. Вернулся! Почему я не вижу тебя? А где твой голос?
Ты же обещал! Обещал вернуться! Я хотела забыть. Я хотела уйти. Отойти и не помнить ни боли, ни зла. Обещал, что вернусь. Но какая-то грусть. И ладонью закрыли от правды глаза. Я забыть не смогла. Я уйти не сумела. И женой не став, а вдовить не успела. Я вернуться хотел, но узнать не успел. Чем закончилась эта чужая война? Я увижу тебя. Я увижу тебя. Обнимаю, любя. Обнимаю, любя. Белые,
платье надела и перед зеркалом стала кружиться. Слышу тебя, Дин, полкового оркестра. Хриплым надрывным бемолем сорвался крик нерождавшейся русской невесты. Страшная музыка белого пальца. Белый танец, как же это так нечестно. Где ты, русский мой афганец, ждет тебя твоя невеста. Возвращайся, возвращайся, надо выгляной границей. Не могу я в белом пальце со своей пятой кружиться. Белый танец, белый танец, как же это так нечестно. Где ты, русский мой афганец, ждет тебя твоя невеста. Возвращайся, возвращайся. Надо выгляной границей.
Нам жизнь дана. Я пострижен, выбрит глад, а тут дюжина парадка. Для меня сегодня кончилась война. За окном снега без края, посмотри, земля родная нас встречает настоящую зимой. Раскрывай я чемодан, расставляй на стол стакан. Из Афгана едут мальчики домой. Нас несет попутный ветер, завтра дома всех нас встретят. Скорый поезд мчит зеленою стрелой. Там поселки в милом сраном ждет меня твоя мама. Ждет, когда же я вернусь своему домой. Смотрим мир на бетонке, караваны зеленые и разбитые машины у дорог. Изувеченные души, погоди, браток, послушай, жеребет рог, под собой не чуя мог. Как свинец без кота, без названия беда, для кого была нужна эта война? Как успел, что грузом вниз, буду валютом вниз, их не кровь оплатила счет страна. Нас несет попутный ветер, завтра дома все нас встретят, скорый поезд мчит зеленою стрелой. Там поселки в милом самом ждет меня погода мама. Ждет, когда же я вернусь с войны домой. То ли боль защиплю сердце, то ли мороз. Как земля родная дышит, ведь не каждый зов услышит. Не стыдись, браток, скупых горящих слез. Зарастут рубцы и шрамы, время там залечит раны. И судьба тому, кто целый и живой. Эту длинную дорогу мы продумали, ей-бог. Из Афгана едут мальчики домой. Нас несет попутный ветер, завтра дома все нас встретят. Скорый поезд мчит зеленою стрелой. Там поселки в милом самом ждет меня ворота мама. Ждет, когда же я вернусь с войны домой. Нас несет попутный ветер, завтра дома все нас встретят. Скорый поезд мчит зеленою стрелой. Там поселки в милом самом ждет меня ворота мама. Ждет, когда же я вернусь с войны домой. Ждет, когда же я вернусь с войны домой. Ждет, когда же я вернусь с войны домой. Прощай, земля Афганистана! Ты, к счастью, нам родной не стала. Пора, пора, мой друг, домой. Где нет войны и есть покой, где тишина и соловьи, и где любимые твои устали ждать, не веря сна. Вернись, родной, скорее к нам! Последний бой,
и тишина. Домой, домой, будь проклята война. Прощание славянки, все, домой, прощай, афган. Не дай нам Бог увидеться с тобой. Дочка с папой говорит, у портрета стоя. У меня котенок спит, плачет кукла Зоя. Во дворе мальчишка Сашка, у него собака. А еще машина есть, а еще есть папа. А когда же ты приедешь? Мама обещала, я и кукла, моя Зойка, побежим к вокзалу. Платье лучше я надену, как на день рождения. Мама торт нам приготовит, вот будет веселье. Мы с тобой пройдем по парку, пусть увидим. Что у Кати папа дома, а не на войне. И девчонка горько плачет мама. Никогда они втроем не придут с вокзала. Лишь усталые глаза на большом портрете. Да кровавая звезда на пурпурной ленте. Во дворе мальчишка Сашка, у него собака. А еще машина есть, а еще есть. Однажды небесных вершин, по ступеням обугленным на землю сходим, под прицельные залпы на ветов лжи. Мы уходим, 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 уходим. Прощайте, горы, вам видней, где были мы в краю далеком. Пускай не судит одна Бога наш кабинет и грамотей. До свидания, Афган, этот призрачный мир.
вспоминать тебя вроде, но о чем-то грустит боевой командир. Мы уходим, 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 уходим. Прощайте, горы, вам видней, чем наша боль и наша слава, чем ты, великая держава, и суд, и слезы матерей. Нам вернуться сюда больше не суждено.